Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, А вопрос вам можно задать, или только книгу взять? Добрый день, дорогие друзья. Сейчас сначала как раз. Приятного всем аппетита, чаепития. Мы должны поистине понять, что же удовлетворит полностью душу. Да, мы можем что-то съесть, что-то выпить, о чем-то поговорить, что-то посмотреть, но все мы чувствуем какой-то острый дефицит, что нам чего-то не хватает. Да, мы видим те люди, которые добиваются миллионы, зарабатывают, им этого мало, они идут или в политику, или куда-то в кинематограф, потом у них разбитые судьбы. И мы все ищем, но тот, у кого нет много денег, он думает, что счастье — это как можно больше накопить материи, обставить себя тумбочками, телевизорами, машинами, домами. Но, как видим, среди богатых людей там тоже много скандалов, много разводов. Это не является целью жизни. Тех, у кого есть эти деньги, эти всякие телевизоры, дома, машины, мы не видим, что они сильно сияют и танцуют от счастья. Обычно, когда мы счастливы, мы хотим петь и танцевать. Но для этого нам обычно нужно выпить сколько-то спиртного или потребить какие-то наркотики. Мы лично ничего не потребляем, мы потребляем только с именно Господа.